أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Аллах в Священном Коране изрекает: «Воистину повелевает вам Аллах, чтобы возвращали вы доверенное владельцам их». Также в одном из хадисов повествуется: посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изрек: если человек назначен на пост или ему поручено принимать решения за других, либо он назначен руководителем над людьми, то это тоже является оказанием доверия. Одним словом, в системе нашей общины, если кого-то назначили на служение, то это тоже считается оказанием доверия. В системе нашей общины мы избираем служителей на каждом уровне, начиная от местных общин и до центральных общин. Кроме этого, у нас есть вспомогательные организации, в них тоже избираются служители. Одним словом, служители в нашей общине избираются снизу доверху. Обычно это происходит согласно процедуре избрания. Существует повеление Всевышнего Аллаха. Когда вы избираете каких-либо людей на служение, избирайте самых достойных из них, которые могут оправдать оказанное им доверие. Во время избрания нельзя думать только о себе или о своих родственных связях. Иногда на некоторые посты назначаются по прямому указанию халифа времени. Необходимо стремиться к тому, чтобы на должности в общине были назначены только самые достойные люди. Однако иногда, возможно, человек ошибается, либо после назначения на пост характер человека меняется. Или у этого человека исчезает страсть служения с искренностью, трудолюбием и справедливостью. В этом случае человек сам будет отвечать за свое поведение, а не те, кто его избрал. Одним словом, мы должны стараться избирать на такие посты в общине только самых достойных людей и молиться за это.
Обычно мы стараемся не назначать на должности в общине таких людей, которые сами выдвигают себя. Если такой человек будет избран на пост людьми общины, и если это станет известно центру и халифу времени, то такой человек не будет назначен на пост. Это делается согласно повелению посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Повествуется о том, как два человека пришли к посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и попросили посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, назначить их на какой-то пост, поскольку, по их словам, они были более достойными для служения на этом посту. Однако посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изрек: «Если я сам назначу кого-либо, то Всевышний Аллах поможет этому человеку. А если кто-то желает быть назначенным на пост по своему желанию, Всевышний Аллах не окажет помощи такому человеку. Дела такого человека не будут благословлены Всевышним Аллахом». Поэтому не следует стараться получить какую-либо должность в общине. Да, человек должен обладать страстью служения своей религии. Если он получит такую возможность, он должен служить наилучшим образом. Он должен приложить усилия для этого. Одним словом, желание получить ту или иную должность в общине не является хорошим делом. Да, если кто-то обладает страстью служения, то это хорошо. Одним словом, избиратели должны обращать внимание на все эти вещи. Вы должны всегда ставить на первое место повеление Всевышнего Аллаха и Его посланника, мир ему и благословение Аллаха, о том, что на такие посты следует избирать самых достойных людей. Также следует обратить внимание на то, что если вы узнаете, что человек сам желает быть избранным на ту или иную должность в общине, не следует поддерживать такого человека. Избиратели должны избирать человека по справедливости. Согласно традиции общины, после избрания итоги выборов отправляются на рассмотрение халифа времени. Таким образом, на эту должность будет назначен тот, чья кандидатура будет одобрена халифом времени, несмотря на то, сколько голосов он получил, много или мало. Обычно бывает так, что этого человека никто, кроме халифа времени и центра, не знает. Одним словом, не обязательно, что назначен будет тот, кто получил больше голосов. Иногда случается так, что избранную кандидатуру в тех или иных странах одобряет центр, однако если требуются какие-то изменения, то они обращаются по этому вопросу к халифу времени. Тем не менее, мы всегда стараемся избирать на ответственные посты в общине тех, кто способен служить наилучшим образом. Однако иногда в некоторых местах случается так, что мы одобряем кандидатуры тех людей, которые были избраны членами общины. Поэтому избиратели должны обратить особое внимание на то, чтобы на должности в общине были избраны самые достойные люди. В этом деле собственное желание, дружба или родственные связи не должны иметь никакого значения. Не должно быть так, чтобы из-за того, что многие проголосовали за того или иного человека, я тоже присоединюсь к этой общей массе проголосовавших. Это будет противоречить повелению Всевышнего Аллаха и Его пророка, мир ему и благословение Аллаха. В этом году выборы в центральные органы общины проводиться уже не будут, поскольку они уже прошли. Выборы будут проходить во вспомогательных организациях общины, таких как Ладжна, Ансар и Худам. Во время выборов необходимо обратить свое внимание на повеление Всевышнего Аллаха
и избирать достойных людей со справедливостью и с мольбой. Община получит развитие, если мы выполним эту свою обязанность со справедливостью. Только в этом случае мы обретем довольство Всевышнего Аллаха. Также я хочу обратить внимание служителей общины на их обязанности. Это хорошо, что они были избраны на те или иные должности в общине. Однако они должны понимать и осознавать свои обязанности. Они должны понимать, что Всевышний Аллах одарил их возможностью служения общине. Теперь, ради обретения благословения Всевышнего Аллаха, им нужно служить общине, а не ради собственной пользы. Они должны служить только ради обретения довольства Всевышнего Аллаха. Иногда я получаю жалобы о том, что в характере служителей общины не хватает искренности, и чувствуется, что после назначения на должность они стали считать себя какими-то особенными людьми. Я не хочу сказать, что у них возникло фараонство, и они начали считать себя великими. Но особенно это касается тех, кто был назначен, а не избран. Среди них есть и посвятившие свою жизнь служению религии. Если такие мысли возникают, то это недопустимо. Некоторые из числа посвятивших свою жизнь служению религии были назначены на пост генерального секретаря. Относительно таких людей поступали жалобы, что после избрания на этот пост в них зародилось высокомерие, и они даже перестали отвечать на приветствия. Таким людям необходимо как можно быстрее исправить себя. Если Всевышний Аллах одарил их возможностью служения, они должны еще больше склониться к земле. Они должны относиться как к старшим, так и к младшим со скромностью. Они назначены для служения членам общины, а не для того, чтобы пугать их своей должностью. Есть среди них и такие, которые не выполняют свои обязанности должным образом. Иногда случается так, что даже когда я требую от них отчета, мои письма длительное время находятся в их личном столе. Пока им снова и снова не напоминается об этом, мои письма так и остаются лежать у них. Спустя 6 месяцев или год они пишут мне письма с извинениями и говорят, что они ошиблись и не могли вовремя сделать это дело. Во-первых, они должны быть скромными и выполнять те обязанности, которые были возложены на них. Они должны помнить о том, что Всевышний Аллах наблюдает за ними. Он видит каждое их действие. Они должны понимать, что после назначения на ту или иную должность в общине они не освободились от своих обязанностей. Напротив, они еще больше оказались под наблюдением Всевышнего Аллаха. Члены общины избрали их, оказывая им доверие. И халиф времени одобрил их кандидатуру. Поэтому они обязаны оправдывать оказанное им доверие и приложить все свои силы и способности для наилучшего служения общине. Если они будут служить с такими мыслями, они будут служить наилучшим образом, и их всегда будет сопровождать поддержка членов общины. Многие служители жалуются, что некоторые члены общины не оказывают им содействия. Обязанность членов общины состоит в том, чтобы помогать тем людям, которых они избрали.
Также и обязанность служителей состоит в том, что своим служением они должны быть лучшим примером для членов общины. तो फिर आम फर्द जमात के मुतालिक उनसे किस तरह तवक्को की जा सकती है कि नेक सलूक करते होंगे। Я получил отчет о том, что один из служителей не совершает пожертвований в соответствии со своим доходом. ओहदेदारान को Кроме того, он не желает получить разрешение центра относительно этого вопроса. मैं तो जो दिलाना चाहूँगा Как такой человек может быть примером для членов общины? कि अपने अंदर आजिज़ी पैदा करें, Как он может просить других жертвовать? उसे इसका हक अदा करते हुए अदा करने की कोशिश करें। हर वक्त ये जहन में रहे कि खुदा ताला हमारे ऊपर निगरान है, वो हमारी हर हरकत, Одним словом, личный пример обязателен. कोई ओहदा मिलने के बाद Необходимо как можно больше совершать истихфар, молить Аллаха о прощении грехов. बल्कि हम खुदा ताला की पकड़ के नीचे Необходимо всегда восхвалять Всевышнего Аллаха. लोगों ने हमें Необходимо всегда анализировать свое состояние. के खलीफा वक्त ने Если секретарь по воспитанию сам не совершает пятикратную молитву, то как он сможет просить других совершать ее? और अपनी तमाम तर सलाहियतें इस खिदमत को बेहतरीन रंग में अदा करने के लिए सर्फ करनी, ये सोच होगी तो तभी सही काम करने की रूप भी पैदा होगी। На это наше внимание обратил Хазрат Обетованный Мессия мир ему. Богословы из числа неахмади наставляют других, но сами не делают этого. अफराद जमात तावन नहीं करते। Одним словом, для нас очень важен каждый момент. Мы должны всегда думать об этом. Мы должны каждый свой шаг совершать очень осторожно. साथ ही Если будет так, мы станем из числа тех, кто оправдал оказанное им доверие. लोगों के सामने कायम करें। अब एक अहदेदार की रिपोर्ट मिली कि वो अपनी आमद पर सही चंदा नहीं देता और ना ही कम शरह से चंदा अदा करने की इजाज़त लेनी चाहता है। Если секретари по воспитанию покажут свой личный пример и будут с любовью и благожелательностью воспитывать членов общины, то они смогут зародить в членах общины преобразование. अपने ज़ाती नमूने Каждый служитель общины должен совершать 2 раката дополнительной молитвы ради своего служения, чтобы Всевышний Аллах благословил его служение. अपने हाथों के जायजे लेने की ज़रूरत है। अगर एक सेक्रेटरी तरबियत Если отделение по воспитанию будет работать активно, то 70% дела будет сделано. Одним словом, необходимо всегда помнить о том, что служители должны показывать свой личный пример. Особенно это касается глав, президентов и секретарей общины по воспитанию. Однако это не значит, что я обращаю на это внимание только этих служителей, а остальные освобождены от этого. Если каждый служитель будет делать это, то развитие общины будет успешным. लेकिन उसके अमल उसकी नसीहत के मुताबिक नहीं है, इसलिए उसकी बातों का असर नहीं होता। बस हमारे लिए तो हर लम्हा बड़ी फिक्र से गुजारने की ज़रूरत है। Если они не будут показывать своего личного примера, то не думайте, что не будет никакой разницы. Разница бывает большой. अपनी अमानतों का हक अदा करने Разница бывает даже в поступках каждого служителя. तरबियत अगर अपने नमूने का Если финансовый секретарь не обращает внимания на свои взносы, то как он может просить других об этом? Как я уже говорил, какое благословение будет в его словах? तब्दीली पैदा कर सकते हैं। Если секретарь по проповедованию не выполняет свои обязанности, то как он сможет воодушевить других на это? कम अज़ कम 2 नफल भी रोज़ाना पढ़ने चाहिए कि अल्लाह ताला बरकत अता फरमाए। अगर तरबियत का शोबा फ़ाल हो जाए तो बाकी शोबे खुद ब खुद मेरे Одним словом, важно каждое отделение служения. 70% तक बेहतर Также важно служение вспомогательных организаций общины. हमेशा
Например, служение их президентов и служение комитета управления Маджлис Амла, вспомогательным организациям общины тоже необходимо активное служение на каждом уровне. सेक्रेटरियान तरबियत में खुसूसन बाकी ने भी करने हैं, ये नहीं कि बाकी ना भी करें तो फर्क नहीं पड़ता। मेरा इन अहदेदारों को खास तवज्जो दिलाने का हरगिज़ ये मतलब नहीं है। Иногда я получаю жалобы относительно поведения президентов женских организаций. हर एक करेगा Иногда случается так, что они нехорошо относятся к новообращенным мусульманкам Ахмадии. नमूने ना दिखाएं, Вместо того, чтобы притягивать их к себе, они отталкивают их. बहुत फर्क पड़ता है। Они некрасивым образом говорят новообращенным мусульманкам Ахмадии о том, что они будут исправлять их. खुद अपने चंदे एहतियात से Однако, прежде всего, президент женской организации должна исправить себя. और फिर उसके कहने में क्या बरकत होगी। Такое случается тогда, когда человек служит на этой должности в течение длительного времени. खुदा ही नहीं कर रहा तो अफराद जमात को किस तरह तबलीग के लिए मुतहर्रिक करेगा। बस हर शोबा अहम है। इसी तरह झैली तंजीमों के सदरान के ओहदे हैं और बाकी आमला मेंबरान के ओहदे हैं। Члены женской организации тоже во время выборов не обращают внимания на то, кто более достоин этой должности, и в итоге возникают такие проблемы, и затем начинают поступать жалобы. शिकायत आती है कि उनके Возникающие недостатки порождают сомнения в вере людей. रवायात के साथ रवैया ठीक नहीं है। Если избиратели не будут выбирать по справедливости и со страхом пред Всевышним Аллахом, то они не имеют права жаловаться. बड़े गलत रंग में तरीके से कहा जाता है कि हम तुम्हारी इस्लाह करेंगे, जबकि मेरे नज़दीक खुद ऐसी सदर लजना की इस्लाह होनी चाहिए। और ये इसलिए होता है Одним словом, во время выборов выбирайте достойных людей, и тогда не будет никаких жалоб. Если такого не будет, мы не сможем исправить себя. अपने इंतखाब में नहीं देखती कि कोई कौन अहल है और कौन नहीं है, जिसके नतीजे में खराबियां पैदा होती हैं। फिर शिकायत आती हैं और जब खराबियां पैदा हों तो और लोगों के ईमान को ठोकर लगती है। तो अगर मुंतखब करने वालियां खुद अपना हक के राय दही इंसाफ से और अल्लाह ताला का खौफ रखते हुए अदा नहीं कर रही तो फिर शिकायत भी नहीं होनी चाहिए। Также я обращаюсь к служителям, ईमानतों के поскольку они назначены не для того, чтобы восседать на сцене. Каждый служитель должен служить подобно скромным служителям. Одна новообращенная мусульманка Ахмади, которая приезжала на джальсу из другой страны, рассказала мне о том, что на нее оказало влияние поведение президента женской организации общины Великобритании. एक खातून ने मुझसे जिक्र किया По ее словам, она лично служила девушкам. जलसे पे कि यहाँ जलसे पर Одним словом, это была ее обязанность как президента. मैंने देखा कि सदर लजना Она не сделала ничего особенного. बड़ी लड़कियों के साथ ड्यूटी दे रही थी। Она была бы виновна, если бы не служила и не контролировала весь процесс. В этом случае она не оправдала бы оказанное ей доверие. अगर ड्यूटी ना दे रही हो और निगरानी ना कर रही हो हर जगह पर Одним словом, тот, кто оправдывает оказанное ему доверие, становится средством исправления других людей. ड्यूटी ना दे या चेक ना करे तो वो अपनी Такие люди встречаются и в женской организации общины. बहरहाल जो अपनी इमानत का हक अदा करने वाली ओहदेदार हैं Одним словом, каждый служитель общины должен иметь мысли о том, что глава народа является его служителем. Это слова посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. होनी चाहिए कि कौम के सरदार उसके खादिम हैं। आंसलम का फरमान है। इसी तरह Кроме того, каждый служитель общины должен иметь личную связь с членами общины и укреплять ее. जमात से ज़ाती राब्ता रखकर Принимайте участие в их радости и печали. खुशी गमी में शामिल हों। हर फर्द जमात को यह Дайте им почувствовать, что система общины была создана для того, чтобы заботиться друг о друге и сочувствовать друг другу. और
Никто не должен считать себя начальником или подчиненным, большим или маленьким. Мы все равны. Мы все братья. Мы стараемся выполнить миссию Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, по своим силам и возможностям. Такая мысль делает систему общины красивой и приближает нас ко Всевышнему Аллаху. Если не будет такой мысли, то может возникнуть недовольство Всевышнего Аллаха. В одном из хадисов Хазрат Маакаль бин Ясар повествует: «Я слышал, как посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изрек: если тот, кого Всевышний Аллах назначил руководителем и ответственным за свой народ, не выполняет своих обязанностей и не является полностью добродетельным по отношению к людям, то после его смерти Всевышний Аллах делает рай запретным для него». Одним словом, это великое предостережение и момент страха, и нам необходимо размышлять об этом. Еще в одном месте повествуется: посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изрек: «Каждый из вас является пастырем и несет ответственность за свою паству». Это длинный хадис, в нем повествуется и о других темах. Однако я обращаю ваше внимание на то, что связано с этим. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изрек, что Амир тоже является пастырем, то есть все служители тоже являются пастырями. Каждый из них будет нести ответственность за своих домочадцев. Здесь под домочадцами не имеется в виду те, которым вы обязаны оказывать помощь в их исправлении. Так, в этом же хадисе повествуется о том, что мужчина является пастырем для членов своей семьи. Женщина тоже несет ответственность за воспитание своих детей. Отсюда становится ясно, что быть ответственным и пастырем нужно не для того, чтобы быть правителем, а для того, чтобы планировать, воспитывать и заботиться о нуждах людей. Одним словом, если кто-то не будет выполнять свои обязанности, то, согласно хадису посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, рай станет запретным для него. Одним словом, те, кто был назначен для служения, но не выполняет своих обязанностей должным образом, будучи в своих районах в качестве наместника халифа времени, позорят его и делают халифа времени соучастником своих преступлений. Как я уже сказал, они в течение уже нескольких месяцев не отправляют свои отчеты. И теперь мне придется уволить их с их должностей, чтобы и мне не стать их соучастником. Я постоянно совершаю истихфар и советую этим людям тоже совершать истихфар и исправлять себя. Пусть Всевышний Аллах одарит Ахмадийский халифат истинными помощниками, которые бы служили, понимая свои обязанности, а не ради получения какой-то должности. Также необходимо помнить слова посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, о том, что Всевышний Аллах не удовлетворяет нужды и цели того человека, который назначен для выполнения общих дел мусульман, но при этом не выполняет их. Одним словом, сколько обязанностей возложено на халифа времени, столько же обязанностей возложено на служителей общины, которые являются его наместниками. Недостаточно того, о чем мы уже говорили на общих собраниях. Ради этого необходимо планирование и выполнение поставленных целей. Мы должны делать все, что нам под силу для удовлетворения нужд людей.
Для удовлетворения мирских нужд существует отдел Умуриама, отдел по общим вопросам. Также существует отделение по производству и торговле. Вспомогательные организации общины должны сыграть особую роль в работе этих отделений. Да, у нас нет больших средств, но мы можем, согласно плану, помогать тем, что у нас есть. Есть еще один отдел, перед которым в настоящее время стоит большой вызов. Это отделение бракосочетания. Ради этого необходимо составить масштабный план. Община должна осуществить этот план с помощью вспомогательных организаций. Отдел воспитания вместе с другими вспомогательными организациями должны сыграть в этом свою активную роль. Разговор опять возвращается к отделу воспитания. Если наша молодежь будет хорошо воспитана, она всегда будет держать в поле своего зрения слова посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, которые он сказал в отношении вопроса о бракосочетании. Он изрек, что во время бракосочетания необходимо ставить религию выше красоты и благородного рода. Если так и произойдет, то исправление всеми юношами и девушками своего религиозного состояния будет считаться укреплением их связи с Аллахом. Таким образом, мы сможем сохранить свое будущее поколение. В ином случае, в настоящее время невозможно спастись от обмана Даджаля. И ради этого необходимо составить масштабный план. Одним словом, каждому служителю необходимо исправить своих домочадцев. После этого необходимо обратить внимание общины на то, что наше обещание состоит в том, что мы будем ставить религию выше всего мирского. Это должно быть не просто словами, а должно стать реальностью. Если будет так, то мы сможем противостоять Даджалю и сможем спасти свое потомство. Только тогда мы сможем выполнить свое обещание и оправдать оказанное нам доверие. Одним словом, общины со всего мира, местные комитеты управления, вспомогательные организации должны глубоко подумать и создать план, чтобы оправдать оказанное им доверие. Как я уже говорил относительно отделения по общим вопросам, этот отдел считается очень важным в системе общины. Относительно этого отделения у людей создалось такое мнение, что делом этого отдела является наказание и предостережение людей. Служители этого отдела должны помнить о том, что не только это является делом этого отдела. Это только одна часть их обязанностей. Жестокость не является их делом. Наказание является самым последним способом. Здесь я снова хочу сказать, что если отдел воспитания будет работать активно, то многие вопросы, связанные с отделом по общим вопросам, будут решены. Например, споры между собой, недостатки членов общины, либо создание смуты и беспокойства в общине по причине слабости верующих. Так, отдел воспитания уже постарался сделать таким образом в связи с установлением связи членов общины с общиной. В итоге были удалены не только их жалобы, но и их сомнения относительно системы общины. Кроме того, они стали уважать систему общины и согласились с ее решением. Таким образом, все планы и старания лицемерных противников стали неуспешными.
Одним словом, отдел по воспитанию и отдел по общим вопросам в некоторых вопросах должны действовать вместе. या कमज़ोर ईमान वालों के ज़रिए से जमात में बेचैनी पैदा करने की Как я уже говорил, спектр решаемых вопросов в отделе по общим вопросам очень обширен. जगह तरबियत के शोबे ने Они должны создать программу для поддержки финансовой стабильности. पैदा करके Они также должны помогать и советовать членам общины в поисках работы. Служение человечеству также является их обязанностью. दूर हुई Все споры и разногласия между членами общины должны решаться с любовью и мягкостью и так далее. Но при этом они не должны вмешиваться в дела судебного отдела. Их обязанностью является исполнение решений, вынесенных судебным отделом. बस शोबा तरबियत और Если кто-то не признает решение судебного отдела, они должны постараться сделать так, чтобы члены общины признали и выполнили вынесенное этим отделом решение. जैसा कि मैंने कहा Вы должны спокойно разъяснить это людям. जमात में Однако, если они не будут послушны, они испортят свою веру. अफराद जमात को मुला Разъясните им, почему они портят свою веру ради мирских целей. Ведь они тратят и мое время тоже. इनका काम है Они снова и снова пишут мне, хотя во многих случаях оказываются неправы сами. को ख़त्म करवाना Большинство людей понимают, когда им это разъясняют. बहरहाल क़ज़ाई मामलात में उमूर अमा को दखल नहीं है Одним словом, дело отдела по общим вопросам состоит не только в наказании людей, наоборот, они должны стараться спасать людей от наказания. बाद अगर कोई फरीक Поэтому они должны сделать все, что от них зависит. लतलाल से काम ले रहा है Если они заметят что-то, направленное против нашей общины и противоречащее пользе общины, они должны сразу с помощью отдела по воспитанию и миссионеров защитить пользу общины и веру людей. थोड़े से दुनियावी मफाद की खातिर Иногда из-за поведения служителя общины у людей возникают сомнения. करते हैं फिर ऐसे लोग बार बार Например, если кто-то написал письмо халифу времени о своей проблеме, иногда амир, президент общины или отдел по общим вопросам относятся к этому человеку строго, говоря ему, почему он не отправил свое письмо халифу времени через них. और इसके लिए उन्हें Такие вопросы не решаются в течение длительного времени, но они должны отправлять ответ на такие письма сразу же, как только получат его. जमाती मफाद को नुकसान पहुंच सकता है Теперь, когда люди долго не получают ответа, они начинают сомневаться. की मदद भी हासिल करके Потом они начинают писать прямо мне. जमाती मफाद जहाँ Они жалуются мне о том, что их письма не доходят до меня. वहाँ लोग Иногда люди понимают это так, что их письма не доходят до халифа времени. बाज़ अहदेदारों के रवैये निज़ाम के बारे में बदजनी पैदा С одной стороны, руководители требуют, почему письма халифу времени отправляются не через них. А с другой стороны, они держат эти письма в своем столе. या अमीर जमात या По этой причине люди сомневаются в халифе времени и его канцелярии. काम करने वाले Это неправильно, все письма доходят до меня. То, что приходит ко мне, открывается и читается мной. Никто не оставляет эти письма без внимания. В общины отправляются ответы на письма. जब जवाब नहीं जाता Если отделы местных общин долго не отвечают, то такие служители должны страшиться гнева Всевышнего Аллаха, поскольку их поступки становятся препятствием между общиной и халифом времени. कार्रवाई नहीं होती Такие люди являются создателями сомнений относительно системы общины. Такой поступок является грехом. Он сам становится грешником, испытывая веру другого человека. कि क्योंकि हमारे से पूछा नहीं इसलिए इसमें Одним словом, такие люди должны страшиться гнева Всевышнего Аллаха. Каждый служитель должен понимать это, и особенно те, кому поручены дела устранения нужд общины. हर खत पहुंचता है यहाँ Если им было лень выполнять свои обязанности, и они не соблюли права человека, то такие люди не только не оправдали доверие, но и оказались под гневом Всевышнего Аллаха. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изрек: Всевышний Аллах закроет двери для удовлетворения нужд любому имаму, то есть любому служителю, который закрывает свои двери для нуждающихся и бедных людей. मुतल्लिका जमात का शोबा इसके जवाब में
Одним словом, если есть подобные служители и работники офиса, то им следует страшиться гнева Всевышнего Аллаха и как можно скорее удовлетворить нужды людей. Либо, как минимум, они должны как можно скорее отправить свой отчет, чтобы и Центр как можно скорее принял решение по тому или иному вопросу. Это большая вина, если не отвечают на письма и долго держат их в своем столе. Одним словом, мы должны стараться обрести довольство Всевышнего Аллаха как можно скорее. Обращайте внимание на совершение каждой добродетели. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изрекает: «Будьте богобоязненны, где бы вы ни были. Если вы совершили какое-то зло, старайтесь совершить добро. И это ваше добро сотрет зло. Относитесь к людям, проявляя хорошую нравственность. Относитесь к ним прекрасным образом». Также повествуется о том, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, назначил Хазрата Абу Мусу и Хазрата Муаза бин Джабаля главами 2 частей Йемена и увещевал их: «Создавайте облегчение и не создавайте трудностей. Создайте любовь и радость, не дайте вырасти ненависти». Одним словом, это увещевание посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, предназначено для каждого служителя, связанного с людьми. Поэтому мы должны установить это правило для себя в качестве основы. Одним словом, это и есть тот способ, благодаря которому каждый служитель может выполнять свои обязанности и служить членам общины. Они также могут защитить веру людей и сохранить единство общины. Таким образом, они смогут оправдать оказанное им доверие. Если так будет, то зародится прекрасная атмосфера, которая будет царить как атмосфера истинного исламского общества. Ради исполнения этой цели и пришел Хазрат обетованный Мессия, мир ему. Принимая его, мы тоже обещали сделать это. Одним словом, служители общины всегда должны помнить о том, что члены общины избрали их и в будущем изберут их на служение, и они должны оправдать оказанное им доверие. Если даже избиратели не выбрали их с таким намерением, то обязанность служителей заключается в том, что они должны оправдать оказанное им доверие. Они должны выполнять все свои обязанности с добрыми намерениями. Они должны всегда страшиться гнева Всевышнего Аллаха. Они должны делать все только ради обретения довольства Всевышнего Аллаха и будучи верными помощниками халифа времени. Вы должны использовать все свои возможности для укрепления веры и пользы человечества. Если вы будете иметь такие намерения во время исполнения своих обязанностей, то Всевышний Аллах благословит все ваши дела и станет вашим помощником. Если этого не произойдет, то вы будете далеки от богобоязненности и не оправдаете оказанного вам доверия. Это будет неоправданием доверия Аллаха, халифа времени и тех людей, которые избрали вас. Правильно они избрали вас или нет, вы станете средством причинения вреда их вере. Хазрат обетованный Мессия, мир ему, изрек: «Поистине верующими являются те, которые выполняют свои обещания и оправдывают оказанное им доверие». То есть они поступают богобоязненно и очень осторожно во время выполнения своих обещаний и оправдания оказанного им доверия.
Еще в одном месте Хазрат обетованный Мессия, мир ему, изрек: существует два вида красоты в сотворении человека. Первый – это прекрасные отношения. Это когда человек должен выполнять обещания и оправдывать доверие Всевышнего Аллаха, возложенное на него. Ни одно его действие относительно оправдания доверия не должно быть напрасным. Далее Хазрат обетованный Мессия, мир ему, изрек: также человеку необходимо выполнять обещания и также оправдывать доверие относительно творений Всевышнего Аллаха. То есть во время выполнения обязанностей перед Всевышним Аллахом и соблюдения прав людей он должен быть богобоязненным. Это и будет считаться прекрасным отношением или духовной красотой. Одним словом, каждый служитель должен помнить о том, что мы должны создавать в себе духовную красоту. Эти слова Хазрата обетованного Мессии, мир ему, особенно обращены к служителям общины. Каждый мусульманин Ахмади обещает быть богобоязненным и ставить религию выше этого мира. Однако служители, которым оказано доверие служения общине, должны больше всех обратить внимание на эти слова. Чтобы защитить свое обещание и оказанное нам доверие, мы должны стараться с богобоязненностью выполнять все свои обязанности, прилагая все свои силы. Пусть Всевышний Аллах одарит нас такой возможностью. Аминь. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر